Хочу напомнить всем о том, что с ноября 2014 года, когда наш профсоюз на президиуме ТИРКОМа принял решение о том, чтобы сегодня выступить инициаторами в выбивании средств, которые задолжался энергорынок по туглю ДТК в целом и в частности по туглю С чем было связано это решение? С тем, что предвидя такую инфляцию, которая была в 2014 году и которая пред... Полагалось на 2015 год мы ставили перед собственником задачу, и наши были требования наши о том, чтобы торжественные клады повысились на 1 января 2015 года не менее чем на 25%. На что мы получили ответ, что сегодня в связи с задолженностью энергорынка перед ДТЭКом, то есть за. Потребленную электроэнергию, которая была выработана с угля, добытым нашими шахтерами западного Донбасса, не рассчитывается. Поэтому нет возможности повысить должностные клады. В связи с этим было принято такое решение. О том, что мы сегодня силами профсоюза, силами двух профсоюзов здесь, западного Донбасса, будем решать проблемы возврата средств за потребленную электроэнергию. С этого и началось. По нашей инициативе было предложено проведение двух акций. Это было 28 января 2015 года и 2 марта. Были проведены акции протеста возле Кабинета министра, возле Верховной Рады. Была встреча с премьер-министром Яценюком Арсением Петровичем. Была встреча с председателем Верховной Рады Ройсманом, на которых были озвучены проблемы как государственных предприятий, так и проблем, проблемы, которые существуют в Западном Донбассе. Мы всегда говорили о том, что такой коллектив, как Западный Донбасс, добывая почти 19 миллионов, имеет право не только на жизнь, но и на и развитие и на повышение уровня заработной платы. И как показала ситуация и жизнь в Украине, что благодаря энергетическому углю, который был добыт по угле... Выжил не только ДТЭК, а и перезимовала вся страна. Поэтому все те события и хронология этих действий наших подвела к тому, что последней инстанцией, которая бы разрешила эту ситуацию, остался президент. Потому как две эти акции показали о том, что принятые решения и кабинетом министров, и Верховной радой, которые пытались какие-то сделать шаги, они не привели никаким действиям улучшений. Вот в расчетах, а тем более по выполнению требований профсоюза. Поэтому на президиум, который состоялся 2 апреля, мы ехали с четкой позицией, когда собирались два профсоюза о том, что на данном этапе необходимо проведение съезда шахтеров, который бы сегодня объединил все профсоюзы, которые существуют, угольные профсоюзы в Украине с одновременной поддержкой группой шахтеров возле места проведения этого съезда, с обязательным приглашением президента, где были бы озвучены все проблемы, которые существуют сегодня, как в Западном Донбассе, так и в угольных регионах в целом. Состоялся президиум, на котором я выступил и озвучил о том, что в связи с тем, что события, которые происходят, в угольных компаниях, которые находятся на территории Украины, она нестабильная и приводит то ли к пешим походам, то ли к акциям протеста, или к демонстрациям, или к митингам. Также прозвучало о том, что собственникам было объявлено о ней выплате в полном объеме заработной платы шахтерам западного Донбасса, что и повлекло также напряженную ситуацию в трудовых коллективах западного Донбасса. Все то, что происходит это либо от недостаточности прилагаемых усилий, либо от непрофессионализма руководителей энергетической отрасли Украины, что и то и другое пагубно для трудовых коллективов сегодня шахтерских, для как государственных, так и частного сектора. И что может привести, мы уже имеем опыт этого, к массовым стихийным акциям протеста, которые могут быть неподконтрольны профсоюзы, и привести к очень серьезным последствием. На когда назначен примерно съезд? Съезд назначен проведение до 1 апреля, до 1 мая. Завтра состоится 7 числа оргкомитет по проведению съезда, на который я от имени от нашего профсоюза приглашен туда. Поэтому будем определяться датой. Наше предложение после сегодняшнего президиума в съезд провести 23 апреля. 23 апреля и зал должен вмещать не менее 500-600 человек. Это наше предложение. Чтобы это, это пришло при массовой, массовом участии наших шахтеров. Где будет проводиться съезд? Это тоже будет определено. Есть пока три намеченных зала. И вот 7 числа будет определяться, в каком зале будем проводить съезд. Это имеется в виду в Киеве? В Киеве, да. В Киеве будет проводиться съезд именно там с приглашением президента, где будут обозначены все те, те проблемы, которые существуют и в ценовой политике на э, угольную продукцию, и в ценах на тариф электроэнергии, и в расчетах энергорынка за потребляемую э, электроэнергию за развитие и за оплату труда, за развитие угольных предприятий, за оплату труда, которые сегодня существуют от проблемы шахтеров Западного Донбасса, и не только Западного Донбасса. Ситуация, которая сложилась в стране, касающаяся энергетической безопасности, а в частности выплаты заработной платы шахтеров, находится в очень критической ситуации. Во-первых, задолженность по зарплате сейчас уже больше миллиарда гривен. Долг энергорынка энергетическим компаниям больше 16 миллиардов. То есть угроза задолженности не приостановлена, она растет от двух месяцев до шести месяцев. В связи с этим было проделано ряд работ. Это прежде всего два раза петитировали Верховную раду и Министерство энергетики. Буквально в прошедшей недели встречались с министром, где министр абсолютно часовые собеседования не дал, нет никаких оправдательных обещаний, то есть он не мог нам сказать, как будут гаситься задолженность и перед шахтерами, и перед энергетиками, потому что это э, взаимосвязано. Энергетикам должны потребители, а энергетики должны шахтер. То есть эта система должна решаться на уровне государства. Поэтому было принято решение провести съезд шахтеров для того, чтобы привлечь туда и президента, и премьера, где можно было бы в открытом диалоге найти какое-то какое, -то, какое -то решение. Почему мы подключаемся, на первый взгляд, у нас как будет выплачиваться зарплата, работает коллективный договор, я могу ответить вот такой формулой. У нас в регионе проживает где-то более или около 200 тысяч граждан. По -Гле работает 25 тысяч. Годовой фонд заработной платы больше 2 миллиардов. Если считать, что зарплата является внутренними инвестициями, я себе не могу допустить и даже представить, если произойдет в нашем регионе сбой выплаты заработной платы.